сидим в машине. И вы представляете, такой ветер, что машину шевелит. Вообще так неожиданно. Мы еще смотрели специально температуру, сегодня погоду, какая будет на Черваке. Передавали плюс 13. И ветра такого вообще не было нигде. А это вообще сидим, вот смотрите. Не знаю, на камере это чувствуется, не чувствуется. Такой ветер, что мы троем сидим на заднем сиденье и машину шевелит. Ну, весело, весело. Да что ты уже расстраивается. Оказывается, наши домики немножко ниже. Я думала, что здесь, ну, домики такие.